Все молодые, конечно, конечно. Между прочим, не такие древние. Коротенькую юбочку джинсов. Носили на шпильках. Вот юбки у нас были, как у вас сейчас. Да, мода вернулась. Вот, ну, в принципе, обязательно какие-нибудь бантики были. Мы тогда, когда ученицы скоси косички. Это такой ну, атрибут обязательно. Весело. В 10 классе, я помню, как-то собрались бутылочки шампанского на толпу. Человек 28, весь класс. Обязательно стояли два товарища с повязочкой, которые проверяли, нет ли каких-нибудь спиртных напитков, чтобы не было драк, чтобы не было положовщинки. Относились нормально, потому что компания была хорошая, у нас не было никаких. Это приятно. Иногда. Должен тот открытый. Я так понимаю, в свое время своя мода. Каждая девушка учится, все Поэтому мы должны девушки касаться этой темы, чтобы было модно. Очень жаль этих людей, потому что они с трудом выходят из этого состояния. Очень жаль этих людей. Ты страшный печень, страшная огонь, родители, близкие. Это трагедия, которая остановила, по сути дела, но э, это большая беда. И мне очень жаль тех, кто с бедой столкнулся. И моей задачей, считаю, родить, объяснить людям. Потому что предупрежден уже как-то вооружен. Да? И очень желаю, чтобы никто из моих учеников, никто из, этих близких, из моих близких, из знакомых даже с этим бедой столкнулся, Честно говоря, ничего не думаю, и поэтому не нужно об этом думать. Ну, во всяком случае, ничего положительного, я об этом не думаю. И то, что это приводит к деградации полнейшей, мы по с вами даже в прошлом году об этом говорили на, на нашем мероприятии. Что, что? только ответ. Отриц... Ой, только не надо. Я бы назвала это дом красных фонарей. Это, это не то, что воспитывает молодежь. Вот это называется посмотреть туда и не делай так. Что это? Был самый умный, самый интеллектуальный в наше время, вернее. Ну и самый красивый, наверное. В это время это ваше я понимаю, это человек, который имеет все, но и не имеет где-то ничего. А что он должен быть одет, чтобы его узнали? Бордовый пиджак. Как я смотрю, приезжают на машинах бордовые пиджаки в основном. И лысые. Почему он всегда побеждает? Ну, не всегда он побеждает. Где-то он проживает недолгую жизнь, поэтому мне этих людей где-то же. Буквальный перевод. Сверхчеловек. Во что он должен быть одет, чтобы его узнали? Он должен что-то делать, а не одеваться. Нет, я хочу спать спокойно, лежи спокойно. Ну, чтобы вести за собой. Чтобы сада знала, куда идти. Траву. Это то, что под ногами лежит. Сбрасывается лимба. естественно наказывает, бросает их туда. Так-так. Да. Тар-тарары!